что проблемы с Россией начались задолго до Януковича, до Евромайдана, еще в далеком 2012 году, когда Россия ввела эмбарго, по сути, эмбарго на молочную продукцию, на сырную продукцию и потом на, на, на целый ряд других индустрий из Украины. Поэтому, к сожалению, Россия является таким, мягко сказать, неблагонадежным партнером, я даже пока что не упоминаю там санкции. И, очевидно, эту неблагонадежность Украина вынуждена компенсировать где-то в другом месте, и она компенсирует это в Европе. За 4 года экспорт в Россию упал с 30% до 11%. У Виктора, я так понимаю, там есть тоже эта же статистика. Экспорт в Европу вырос, с, там, грубо говоря, с 26% до 30%. 3. То есть по сути Европа занимает сейчас треть а, в украинском экспорте. А, этим доля выросла. Абсолютно, экспорт в Евросоюз у Украины упал. Да, э, в абсолютно. К, к сожалению, это так. Но тем не менее, э, хочу сказать: что самое большое достижение Украины от зоны свободной торговли даже не те дополнительные сотни миллионов долларов, которые Украина получит в виде валютной выручки, а это то, что Украина, по сути, становится площадкой, которая может, или с которой беспошлино можно ввозить товары в Европу. Или по основным, по основным группам. Это значит то, что Украина должна стать, и я надеюсь, что станет тем местом, куда придут азиатские инвесторы, китайские инвесторы, те же самые европейские инвесторы, для того, чтобы воспользоваться зоной свободной торговли в Европе, получить этот доступ на огромный европейский рынок и с другой стороны получить все наши э, возможности э, дешевой рабочей силы квалифицированной рабочей силы э, низких э, других издержек ну, для того чтобы быть конкурентным на европейском рынке поэтому Но, и да... в этом я вижу самое большое преимущество Украины